Всем привет, дорогие зрители! Мы продолжаем серию подкастов, посвященную частной клинике Бишкек Кардио. Сегодня у нас в гостях Алина Алдаярова по специальности кардиолог и анестезиолог. Здравствуйте. Здравствуйте, Эрмек. Спасибо, что пришли, Алина. Я думаю, мы можем начать наш подкаст, и хотелось бы поинтересоваться о вашей профессии, о себе. Можете рассказать подробно? Мгм. Как вы уже сказали, меня зовут Алдаярова Алина, я являюсь кардиологом. С 2020 года я обучилась, прошла первичную специализацию на реаниматолога-анестезиолога, и с тех пор я работаю кардиологом-анестезиологом. Свой путь в медицину я начала, наверное, с 10 класса, потому что после окончания 9 класса я училась в 70-й гимназии. После этого я уже целенаправленно начала думать, что мне уже пора начинать движение в сторону медицинской академии Кыргызской государственной. И мы с мамой тогда еще долго ходили, искали и нашли лицей при медакадемии, получается. И тогда я, наверное, была вторым, то ли третьим потоком. Был очень сильный отбор, первый, второй тур, экзамен, тестирование. И, слава богу, я пришла туда, обучилась на базе 10-11 класса в лицее при медакадемии. После окончания 11 класса мы сдали ОРТ-тест, и я поступила на бюджетной основе в медакадемию. Да. Хотелось бы отметить то, что тогда, вот то, что мы учились в лицее, наш класс где-то 70%, наверное, набрали высшие баллы, это было выше 440 баллов. Ну, вы же сдавали тесты ОРТ, знаете, да, это получается общий тест и биология, химия. Вот, и получается, мы все поступили с первого тура, вот, и вот там, получается, я обучилась 6 лет, факультет лечебное дело. После этого сразу же я поступила на ординатуру на базе Национального центра кардиологии и терапии имени Мирахимова. Там я обучилась 2 года, и со 2-го года ординатуры я уже работала сначала в отделении инвазивной кардиологии, дежурила в палате интенсивной терапии. Далее, через полгода, я уже работала кардиологом в отделении рентгенхирургии. Спасибо за ответ. Я думаю, каждый из них мы по ходу будем разбирать, потому что здесь очень много, и я думаю, вы расскажете. Давайте о выборе профессии поговорим, Алина. Почему вы выбрали именно кардиологию и реанимацию, еще смогли совместить, потому что я знаю, что реанимация — это очень большая сфера, и кардиолога тоже большая сфера. Как выбрали? Дело в том, что моя мечта стать доктором, а именно кардиологом, у меня была уже, наверное, с детства, потому что у моей мамы, у нее были проблемы с сердцем, до сих пор есть, у мамы у меня аритмия. И поэтому, получается, как только у мамы начиналась аритмия, мы звали доктора, ходили в больницы, и я тогда твердо решила, что я буду доктором, буду сама лечить мамино сердце. И это, наверное, уже 3-4 класс, и с того момента я уже знала, что я буду доктором, что я буду именно кардиологом. Да. А вот реанимация, как вы туда попали? Решение по поводу обучиться реаниматологии и анестезиологии, это пришло уже со временем, потому что я работала в отделении рентгенхирургии, точнее, мы проводили исследования сосудов сердца, это называется коронарография, и в большинстве случаев это были пациенты с острым инфарктом миокарда, это были тяжелые пациенты. И хотелось бы оказать качественную помощь, и именно там учитывалась экстренная помощь, то есть способность и умение оказать сердечно-легочную реанимацию, потому что часто на операционном столе происходила остановка сердца, очень тяжелое нарушение ритма. И видя это все, и мои коллеги решили, что нам пора уже обучаться реаниматологии, анестезиологии, и что профессия кардиолога, она, уже недостаточно для нашего отделения, поэтому все наши коллеги по очереди мы обучились, да. Вы до этого говорили, что сейчас уже анестезиологом не занимаетесь, и перешли плотно в кардиологию. Да. Почему такой выбор пал? Почему выбор пал? Потому что 8 лет я посвятила рентгенхирургии.
Работа в этом отделении, она требует очень много энергии, времени и дежурства особенно, чтобы вы понимали, допустим, дежурство — это 16-часовые дежурства. Получается, это же рентген эндоваскулярных вмешательств. Соответственно, Излучение еще. да, облучение. Ты должен защищать себя специальными костюмами. Это просвинцованные жилеты, которые весят 10 килограммов. Вот представьте, да? Во время дежурства ты 16 часов на ногах с этими жилетами. После этого ты еще днем работаешь. А после этого у тебя есть еще своя жизнь, поэтому ты уже обессиленный, приходишь домой, не то что выполнять свои домашние дела, у тебя не хватает времени ни на что. Поэтому после 8 лет работы в этом отделении я решила, что для меня это, наверное, достаточно, потому что я уже начала понимать, что у меня происходит выгорание, и решила уйти в более спокойное отделение, чисто кардиологическое отделение, без инвазивных вмешательств, без экстренных пациентов на операционном столе. И в связи с этим я ушла в кардиологию, да. Хорошо. Вот еще один вопрос по поводу выбора профессии. Обычно медиками, врачами становятся, когда там в семье врач. Вы сказали, что у мамы было сердце болело, то есть врачей у вас в семье не было? Нет, получается, у нас в семье двое сестрен, я и сестренка, папа, мама. У мамы, наверное, тоже несбывшаяся мечта стать доктором. Это, наверное, ее незакрытый гештальт, да, который на мне проявился. Вот. А так мои родственники, двоюродные братья, сестры, тети, дяди, они все медики, да. Медсестры, врачи, инфекционисты, все медики. То есть все-таки вот эта сфера влияния, она оказала на вас? Да. Мой следующий вопрос по поводу вашей работы. Вот вы сказали, что вы работали в рентгенхирургии, в кардиологии, реанимации. Какие сложности были вот именно в этом пути? Можете рассказать? Учась в медакадемии, я думала, что пациенты с острым инфарктом миокарда это уже возрастные пациенты, но на моей практике до недавнего времени был молодой пациент, получается, ему было 25 лет, и который поступил с обширным инфарктом. Вот, и видя таких пациентов, которые поступают в тяжелом состоянии, и которые потом становятся, ну это же инвалидность же, то есть он получил инфаркт, соответственно, насосная функция сердца начинает падать, и качество жизни в будущем, оно потом страдает. Вот. И видя таких пациентов, ты понимаешь, что заболевание сердца, оно молодеет, и как бы правильно донести и освещать эту группу лиц, молодых лиц, молодого возраста, что заболевание сердца не всегда, что у пациентов за 50 лет, а у тех пациентов, которые ведут неправильный образ жизни, это может быть даже в 20-летнем возрасте, 25-летнем возрасте. И, соответственно, видя таких молодых пациентов, и родители за них беспокоятся, и в стенах нашего отделения ты видишь столько эмоций, и слезы, страдания, я не знаю, сожаления, вот это все, и это очень сложно. Видя родственников, как они переживают за своих близких, и что они ничего не могут с этим сделать, и никак не могут ему помочь, когда уже поздно. Вот. Но это тоже, наверное, очень сложно, то есть эмоционально вы это все боль на себе испытывали каждый раз? Конечно, да. Это очень сложно. Хорошо, спасибо большое. Следующий вопрос. Вот вы сейчас работаете в Бишкек-кардио как кардиолог. Вот с какими заболеваниями часто к вам обращаются, основные? Ну, хоть я и поменяла локацию работы, контингент пациентов, мне кажется, у нас не изменился, потому что тяжелые пациенты тоже у нас госпитализируются, мы тоже таких пациентов ведем. Какие пациенты? Это также пациенты с острым инфарктом миокарда, также пациенты с нарушениями ритма, довольно часто пациенты с гипертонической болезнью уже у лиц молодого возраста, да, 25-летнем, 30-летнем возрасте. Вот, и с сахарным диабетом пациентов очень много. Вот. А вот есть же особенность, что для одного врача приходит определенный тип заболевания, да? У вас есть такое, что к вам приходят только там гипертоники или там еще что-то? Нет, всех смотрите. У нас все коморбидные пациенты, то есть у одного пациента может быть несколько нозологий, поэтому мы стараемся смотреть всех, даже, то есть
получается пациент с сахарным диабетом, с гипертонической болезнью, со стенокардией, плюс с хроническим бронхитом, там еще пиелонефрит, ну, как бы всех таких пациентов. Ты же не скажешь, я буду лечить только сердце, а остальное давай вызовем другого доктора, пусть он будет это смотреть. Нет, у тебя есть общая картина. Если действительно есть какие-то такие тонкие моменты, в которых разбирается только узкий специалист, то да, конечно, ты с ним советуешься. А так, в общей картине, ну, у тебя есть как бы клиническое мышление и опыт ведения таких пациентов и лечения таких пациентов. Хорошо. А вот в частной клинике Бишкек Кардио ваша задача в чем заключается? Она же больше позиционирует себя как кардиохирургия же. Вот вы сначала к вам приходят пациенты, вы их смотрите, потом отправляете на операцию, или после операции к вам приходят на восстановление? Как вот этот процесс, расскажите? Ну, Эрмек, я бы хотела сказать, что не только кардиохирургия, у нас есть и стационар для терапевтического лечения, то есть это пациент приходит к нам не для того, чтобы не только для того, чтобы прооперироваться, но и получить стационарное лечение. Поэтому я сейчас веду пациентов, у меня амбулаторный прием, то есть это своего рода у меня как сортировочный пункт получается, да. Если это амбулаторный пациент, и ему необходимо только амбулаторное лечение, то есть на дому он может получить эти препараты, то да, конечно, мы его полностью обследуем на нашей базе, проводим ЭКГ, эхо, по надобности суточное ЭКГ мониторирование, АД мониторирование, нагрузочные пробы, после этого выставляется диагноз и прописывается лечение, затем контрольное осмотр. Второй вариант – это когда поступают уже тяжелые пациенты, ты видишь, что ему действительно нужно стационарное лечение, то их приходится госпитализировать и, соответственно, проводить лечение уже в условиях стационара. Вот к вам часто какие пациенты обращаются, возраст примерно у вас есть статистика? Нет, как бы прям такого точной статистики нету, но в последнее время все чаще и чаще к нам поступают молодые пациенты. Вот сегодня на приеме у меня был пациент 28 лет с жалобами на повышенное артериальное давление, то есть у него давление повышается до 180 до 100. При этом он еще умудряется ходить на тренировки, то есть у него и так высокое давление, он еще делает физическую нагрузку, тем самым еще больше повышая свое давление. Вот мы заговорили о молодых. Почему так происходит, что у них повышается давление, или там вы сказали, что какой-то инфаркт случился? В чем именно причина? Сейчас почему-то пошла тенденция к омоложению, так сказать, да, сердечно-сосудистых заболеваний, а точнее гипертонической болезни. Ну, это, наверное, зависит, я так полагаю, это мое мнение, это зависит от образа жизни, потому что наш образ жизни это какой? Это у нас сейчас такой урбанизированный тип жизни, то есть работа, дом, работа, гиподинамия, все доставляется. Недавно тоже слышала, что, по-моему, в России, да, то есть появилась не доставка, а специальная служба по выносу мусора. То есть ты должен будешь сидеть дома, и продукты тебе доставляются, мусор выносится, как бы, и никакого движения, да, соответственно, избыточная масса тела, неправильное питание, фастфуды, да, это все ведет к гиперхолестеринемии, то есть повышению холестерина в крови, избыточной массы тела, и, скорее всего, это все может вести к, да. Вот наиболее популярные нас же пугают, так скажем, да, ну, врачи говорят, потом родители про энергетики, кофе. Вот можете рассказать, насколько сильно влияет энергетики, потом кофе? По поводу энергетиков, вот я тоже всем своим пациентам говорю. Как я говорила ранее, 25-летний пациент с инфарктом миокарда, хочу просто на этом кейс рассказать. Вот, молодой пациент работает, оказывается, в ночную смену в швейном цехе утюжником. И, соответственно, чтобы ночью, чтобы у него был прилив сил, энергии, он пьет энергетики и пьет не только по одной, по 2-3 бутылки энергетиков. Еще фоном послужило то, что психоэмоциональное перенапряжение, он накануне поругался с женой, оказывается. И третье, то, что это утюжник, подвальное помещение, жарко, потеет, вот, да, нехватка воздуха. И все это спровоцировало, наверное, сгущение крови и образование тромба.
стало в артерии сердца, у него случился обширный инфаркт миокарда. Вот благо он вовремя его доставили в больницу, провели помощь, то есть коронарографию, стентирование. Вот, и как бы я очень настороженно отношусь к приему энергетиков, потому что он же вызывает учащенное сердцебиение, тахикардию вызывает. Вот. Аритмию, да, еще? Тахикардию, аритмию, да. По поводу кофе, тоже недавно читала статью по поводу кофе. Вот не могу в каком журнале вспомнить. И там говорится, что по одной чашке кофе в день как бы можно, да, но не более. Но если больше, то тогда тоже обратно же учащенное сердцебиение, тахикардия может быть. Те же самые Хорошо. процессы. Спасибо, Лина. Вот вы сказали, что вы смотрите там повышенное давление, там инфаркт миокарда, да, и так далее. Вот если наши будут зрители смотреть на нас, и вот про симптомы хотелось бы, чтобы вы конкретно сказали, да, какие, если у пациента будут симптомы, они могут к вам обратиться. Какие симптомы? Первое — это боль за грудиной, при, допустим, физических нагрузках, сжимающие, колющие боли, жгучие боли. Если появляется одышка, то есть если ты ранее до этого переносил физическую нагрузку, эту же в этом же объеме адекватно, но на данный момент эта же физическая нагрузка тебе дается с трудом, ты испытываешь одышку, физическую усталость какую-то, чувство нехватки воздуха, если появилось учащенное сердцебиение, если появились перебои, если появились головные боли, шум в ушах, мелькание мушек перед глазами, то в этом случае нужно обратиться к доктору. Хорошо, можно к вам, да? Насчет диагностики. Я знаю, что многие люди ходят по врачам и постоянно на руках очень много бумаг, но вы можете топ там 3-4 обследования, которые необходимо прям по протоколу, да, людям, у которых есть сердечно-сосудистые заболевания, проблемы с сердцем? Ну, однозначно это электрокардиограмма для оценки сердечного ритма, нарушения ритма, есть ли ишемия, нет ли ишемии. Ишемия — это недостаточное потребление кислорода в сердечной мышце. Второе, обязательно, это УЗИ сердца. Мы должны посмотреть клапаны, полости сердца, участки, фракцию выброса, сосуды, то есть аорту должны посмотреть. Вот, и дальше уже, наверное, по необходимости суточное ЭКГ-мониторирование, суточное АД-мониторирование, и дальше уже лабораторный анализ. Это общий анализ крови, липидный спектр, сахар, но это... В зависимости от ситуации и жалоб, да? Да. Хорошо. Насчет лечения вы сказали, что это консервативно, либо если острый период, это оперативно. И самое основное, которое мы, врачи, я думаю, должны постоянно говорить о профилактике. Можете рассказать, какие меры профилактики есть, чтобы не возникли проблемы с сердцем? Ну, как я уже ранее сказала, что это образ жизни, нужно менять образ жизни. Это питание, первое, здоровое питание, правильное питание. То есть казыгарта, чучух, как мы любим, такое нельзя есть. Да, в меру. Да. Уже у пациентов с сердечно-сосудистыми заболеваниями уже нельзя, наверное. Да. Понятно, да. Вот. Овощи, фрукты. Вот. Дальше это второе, что это? Это исключить гипотинамид, то есть это активный образ жизни. То есть даже если в день ходить по полчаса каждый день, то это тоже значительно снизит риск сердечно-сосудистых событий. Вот. Вредные привычки – это курение, алкоголь, чрезмерное употребление кофе, крепких чаев, энергетиков, тоже вот категорически. И еще отдельная группа лиц, я бы хотела отметить, это молодые ребята, которые хотят себе натренировать очень красивое тело, и для получения очень быстрого результата они применяют спортивное питание. Вот это подколки тестостерона, стероидов, это протеины, вот это все тоже может пагубно влиять на сердечно-сосудистую систему. А насчет сна и стресса что вы скажете? Да, это то же самое, то есть это здоровый сон,
то же самое, конечно. Если человек не выспится, конечно, тоже... Нагрузка на сердце Конечно, большая. нагрузка на сердце. Вот я знаю, что люди говорят, у всех есть стресс, и они не обращают на это внимания, да? Насколько стресс может влиять на сердце? Очень сильно влияет, потому что очень многие пациенты, особенно женщины, к нам приходят после психоэмоционального перенапряжения, потому что на любое психоэмоциональное перенапряжение происходит спазм сосудов, в том числе и артерий сердца, да, и подскакивает артериальное давление. Оттуда инфаркт, инсульты. Да, у нас даже бывают пациенты с абсолютно чистыми артериями сердца, на фоне спазма происходит инфаркт, или, как вы говорите, инсульт может произойти за счет подъема артериального давления. Интересно. Алина, вот по поводу стажировки тоже очень интересно. Как вы повышаете свою квалификацию? Ездите ли вы за границу? Ну, за границу я ездила в 2020 году, это в Москву. Там был съезд рентген-хирургов. Мы вот с нашим заведующим ездили туда. Больше повышения квалификации за границей у меня не было, потому что... Времени не было. Нет, коронавирусная инфекция, пандемия. Да. Мы как раз на тот период запланировали свое обучение за границей. А дальше уже, да, сейчас нехватка времени в связи с семейными обстоятельствами, поэтому только конференции онлайн, офлайн, конечно. Я это насчет времени говорю, потому что работая в реанимации и в кардиологии, с такими пациентами очень редко получается выходить, да, на улицу, если только не по особой причине. Да? Хорошо, Алина, вы про свою деятельность, профессию рассказали. Давайте теперь о личном поговорим, по поводу вашего свободного времени, чем вы занимаетесь, если оно есть у вас. Свободное время, ну, наверное... Женщина, особенно врач, помимо своего врачевания, она должна свою ставку гелинки тоже отрабатывать, да? Поэтому у меня, вот я очень благодарна своей семье, новой семье, за то, что они меня очень сильно поддержали, потому что когда я работала и дежурила, вот представляете, ты дежуришь, днем работаешь, приходишь домой и сразу ложишься спать. То есть никаких о своих гелинских обязанностях здесь речи не могло быть, да? А вот в это время прям была очень сильная поддержка, понимание. После этого, как я перешла вот уже в кардиологию без экстренного ургентного отделения, да, свободное время, конечно, появилось. В свободное время я стараюсь уделять внимание своей семье, родственникам, друзьям. Ну, этого тоже, если честно, достаточно мало, потому что даже если вот говорят же рабочий график. Рабочий график, вот, допустим, у меня, да, с 8 до 4, да, но как такого рабочего графика у меня нету, потому что пациенты же не скажут, у тебя конец рабочего дня, тяжелый пациент, я пойду домой, в другой раз приду. Пациенты поступают и в 3 часа, и в 4 часа, и тяжелого пациента ты оставить не можешь. И очень часто бывает такое, что ты остаешься на работе допоздна, да. И получается, в свободное время ты только занимаешься своими домашними делами, а выходные дела, конечно, мы стараемся выезжать за город, в горы, потому что, работая с пациентами, не знаю, вот это лично для меня, ты настолько болеешь за них, думаешь о них. Нет такого, что ты приходишь домой, у тебя голова отключается, ты забыла о своей работе. Нет, ты думаешь, так, эта дозировка подходит пациенту, не упало ли у него давление, не начнется у него аритмия, да? И дома ты тоже думаешь об этом пациенте, и ты теряешь энергию. То есть настолько эта работа у тебя высасывает энергию, и ты должен это восполнять откуда-то. Если ты это восполнять не будешь, то, мне кажется, выгорание очень быстро наступает у доктора, да, и поэтому у каждого доктора, мне кажется, свой метод восполнения этой энергии. Для меня это музыка, для меня это горы, для меня это времяпровождение со своей семьей, родственниками, коллегами. Да, и, женщины — это, наверное, свои эти женские спа-салоны. Вот так. А вот ваше хобби есть что-то вот прям любите делать? Последний год я, наверное, этому вообще времени не уделяю, но я люблю сочинять стихи. Когда я училась в лицее при медакадемии, я сочинила гимн лицею, сочиняю песни, переделываю песни. Это мне нравится. А вот насчет семьи, вот сказали, старайтесь в горы выходить. Может, какой-то обычный день расскажете? Вот с утра вот проснулись, куда-то поехали. Очень интересно. Допустим, воскресенье, да?
Это единственный день, когда ты можешь выспаться. Да-да. Поэтому каждый день с понедельника по пятницу, когда я встаю вот с утра, я говорю: "Ничего, Алина, ты в воскресенье выспишься, в воскресенье выспишься". И в воскресенье я высыпаюсь до 10, иногда бывает до Мгм. 11. Встаешь, занимаешься своими домашними делами, готовка, стирка, уборка, вот. И далее уже, сейчас мы в горы уже стараемся не выезжать, М. холодно, а так, часов в 6-7 мы стараемся в кинотеатры ходить, там в кафешки Мгм. выйти, Мгм. в гости к родственникам выйти. Вот, и потом обратно домой приходишь, и с понедельника опять день сурка начинается. Да, мне кажется, у большинства врачей так, да? Да, А вот насчет спорта вы говорили про профилактику. Сейчас вот врачи же должны быть сами примерами. да. Вот вы сами чем занимаетесь именно в плане спорта? А, а, вот до сейчас же пост Да. ОРЗО, до поста, получается, я ходила в тренажерный зал. Ну, 3 раза в неделю, конечно, не Мгм. удается сходить, но раз в неделю, если получается 2 раза в неделю, да, Мгм. я хожу в тренажерный зал, делаю хотя бы кардио и все. Один из последних моих вопросов, уже подкаст завершается. Какие у вас планы на ближайшие 5 лет? В отношении работы, В целом, да, в жизни, работы. мои планы на ближайшие 5 лет, мне, знаете, очень, волнует тема, по поводу, а, заболеваний, сердечно-сосудистой системы у молодых лиц. То есть, сейчас же ребята, они не осознают же, они же думают: "Мы такие молодые, нас это может Все не впереди. коснуться". Да, все впереди. И тему освещения заболеваний сердечно-сосудистой системы. Поэтому, я бы хотела поработать над этим. То есть, а, какие-то, классные часы, посвятить в школах, в университетах, вот, не знаю, где-то в каких-то больших, компаниях Мгм. каких-то, чтобы Выступить. да, выступить, да. Это раз. Второе — это, я бы все таки хотела тоже съездить за границу, повысить свою квалификацию, особенно по хронической сердечной недостаточности, потому что, у пациентов случается инфаркт, у пациентов случаются какие-то сердечно-сосудистые катастрофы, и дальше это же все переходит, в хроническую сердечную недостаточность. Таких пациентов очень много, и их надо лечить. Их надо лечить не только чтобы продлить их жизнь, но и улучшить качество жизни. То есть они могли полноценно ходить, довольствоваться своей жизнью, получать удовольствие, да. И, по поводу этого, да, я бы хотела, вот съездить, обучиться. По поводу нашей клиники Бишкек Кардио, я, вижу, что через 5 лет у нас будет уже, дай бог, дай Бурса, несколько филиалов. Это будет южный филиал, наш филиал, в центре города будет еще филиал. Вот, чтобы о нашей клинике знали больше пациентов, знали, что именно в этой клинике тоже окажут качественную помощь. Много пациентов приходят, говорят: "Вот мен ооруп калдым, эмне кылам, мен жакшы эле жүрбөдүм беле". Ну, неге булмага, испытание. За что мне такое испытание, да? И у каждого человека есть свое испытание. То есть Всевышний, он дает заболевание, и он дает исцеление. То есть, врачи — это себепкер. И, может быть, мы окажемся себепкерами, да? И, наверное, уже пришло время, чтобы о нашей клинике узнало Классно. больше людей. Спасибо, Лина. Очень такая насыщенная, интересная беседа была. Мгм. И напоследок, ваши пожелания для наших зрителей? Работая в таких отделениях, говорят же, ничто, кроме вокзала и стен больниц, не видели столько Да. слез и грусти, да. Вот, хотелось бы сказать, что самое ценное — это здоровье. Здоровье, ваше здоровье, ваших близких. Поэтому, я бы хотела пожелать вам, уделять внимание, любить себя, уделять внимание своему здоровью, больше, заботиться о своих родителях, которые уже в преклонном возрасте. Вот, берегите себя, уделяйте внимание, своей семье, вот, и ведите правильный образ жизни, потому что, м,
рано или поздно какая-то вредная привычка, она медленно, планомерно будет вести к какой-то катастрофе. Или к сердечно-сосудистой, или какой-то легочной. Поэтому, может быть, сейчас именно тот момент, когда нужно это прекратить. Классно, спасибо. Дорогие зрители, хочу напомнить, что у нас в гостях была Алина Алдаярова, по специальности кардиолог и анестезиолог. Если вам подкаст был интересным, обязательно ставьте комментарии, ставьте лайки и не забудьте подписаться. До новых встреч!